козы были горные, ну и медвежьи следы есть только. Медведя, Лёшка так тоже понял. нашел вот за деревом. Медведя? Да, Лёшка была. И следы тоже свежие есть, вот по этой тропе. Вот так бывает. Прилетаешь на дикое озеро, а тут еще сподвижники есть. Давайте. Давайте, за встречу, За встречу. за да. удачную За охоту. удачу. Спасибо, брат. Давай.